Друзья, всем привет! Никакое натуральное средство так не помогает при простудных заболеваниях, как чай с малиной. Причем можно использовать как сушеную малину, мороженую и даже малиновое варенье. Сейчас зима, у меня малина замороженная. Людям, перенесшим инфаркт или инсульт, рекомендуется не пропускать сезон созревания этих замечательных ягод и побольше употреблять свежую малину. Малина обладает жаропонижающим, мочегонным и патагонными действиями. Она укрепляет стенки сосудов и имеет противовоспалительные свойства. Для приготовления малиновой воды или малинового чая ягоды размораживать не нужно. Просто возьмите штучек 5 ягод, залейте их горячей водой градусов 80-90 и дайте настояться 10 минут. Емкость с ароматным чаем можно укутать в плед, чтобы напиток не потерял тепло. Малиновая вода применяется против похмелья и помогает выйти из запоя. Малина содержит салициловую кислоту. Благодаря этому она является природным жаропонижающим и патагонным средством. Полезны не только ягоды, но и листья и ветви полукустарника. Они обладают капилляроукрепляющими свойствами. Малина является источником солей калия. Это полезно при заболеваниях сердца. Ягоды, листья и корни малины применяют при таких заболеваниях: геморрой, отит, астма, при гипертонии, при атеросклерозе, при сильном кашле, лечение ангины, при простуде и гриппе, при стрессе. В натуральном виде малину при гастрите и язвенной болезни желудка в период обострения не применяют. Малина снижает артериальное давление. При гипотонии ее стоит употреблять с осторожностью. Если аллергия на красные ягоды, существуют сорта малины с черными и желтыми ягодами. Ягодки нужно размять при помощи ложки. Малиновый чай можно заваривать и с другими ягодами или травами: мятой, мелиссой, липой, листьями малины или смородины, или сушеными яблоками. После того, как малиновая вода настоится, ее можно процедить через сито.